сегодняшние стихи. Как-то неумело стараюсь жить идеями чуждыми. Я принципиально не обжираюсь мясом и чувствами. Веду за собой какие-то тени, людей за собой вести не умею. Мне Бог отмерил, сколько не знаю, но знаю, что что-то отмерил. Я себя заковываю, я себя закрываю за личные железные двери. Не рвусь к высотам, они эфемерные. Уже давно не мечтаю о славе. Есть путь один, но очень верный, медленный, пьянке ставень, который, верю, откроет время. И в это еще, о глупец, но верю, пьяные ставни чем-то обмолвятся и откроются. Они откроются. Наверное, только пьяная фортуна может улыбнуться тебе, Валерий Викторович. Пьяный успех и какая-то невменяемая удачливость. Ибо все вменяемое, трезвое, понятное, рациональное, здравомыслящее пережито и прожито. Ну, то есть чудо.